Друзья, сегодня у нас в гостях птица с головой кита. Как такое возможно? Других в Африке не бывает, ибо жизнь там страшна и полна ужасов. Начнем сначала, то есть с названия. Второе прозвище китоглава – королевская цапля. Здесь люди весьма банальны, ибо всему необычному они присуждают элитарный статус. На самом деле наш герой мало походит на монарха. Более того, к цаплям он также имеет посредственное отношение. Кстати, про цаплю мы уже рассказывали. Ищите ролик в плейлистах. Китоглав – вид птиц из отряда пеликанообразных, единственный представитель своего семейства. Это очень крупная птица, высота в среднем составляет 1,2 метра, размах крыльев 2,3, а вес до 7 килограммов. Обнаружив королевскую цаплю в 19 веке, орнитологи долго спорили, кому он принадлежит – к пеликанам, цаплям или аистам. И долго бы еще ученые спорили, доказывая свою правоту, если бы не чудеса генетики. Анализ показал, что неправы все. Ведь наш герой – древняя опосредованная ветка, близкая и к аистам, и к пеликанам. Родовое название происходит от слияния двух латинских слов – кит и голова. Видовое название «король», вероятно, появилось из-за слегка взъерошенных перьев на затылке птицы, создающих впечатление фальшивой короны, или из-за массивного размера его тела, делающего птицу одной из самых больших в пределах болота. Но все это мелочи. А вот что на мелочь не похоже, так это клюв нашего гостя. Массивный аппарат сразу бросается в глаза. Оно и неудивительно. По длине клюв китоглава не меньше 23 сантиметров. А ширина практически равна ширине тела птицы. И этим приспособлением китоглав ловит себе пищу – рыбу, земноводных, змей и даже маленьких крокодильщиков. Англичане насмешливо сравнивают клюв пернатого с деревянным башмаком. Только вот этот башмак способен проломить даже панцирь черепахи. Более того, клюв обладает зубчатыми краями, что позволяет птице надежно удерживать скользкую добычу. Ввиду массивности прибора, китоглав кладет его на грудь во время отдыха или охоты. В отличие от большинства других птиц, глаза китоглава расположены на передней части черепа, а не по бокам, что позволяет ему иметь бинокулярное зрение. Такое зрение позволяет королевской цапле охотиться совсем не как цапля. В отличие от большинства хищных птиц, которые обладают быстротой реакции для охоты, китоглавы полагаются на свою статичность и медленные движения. Как мы уже говорили, жизнь в Африке сложна и сурова. Предки китоглава посмотрели на всю ту жесть, которая творится в саванне, и решили унести свои королевские чресла куда подальше. Свой маленький рай птицы обрели в непроходимых африканских болотах, в центре материка. Ведь даже тина и комары лучше, чем соседство с гиенами, львами и леопардами. Кстати, китоглавы издают звуки, напоминающие громкие щелчки или удары, когда хлопают клювом. Этот клацающий звук можно услышать на большом расстоянии, и впечатлительные сапиенсы часто описывают его как нечто пугающее и загадочное. Китоглавы ведут одиночный образ жизни. Встретить тусовку из нескольких птиц – большая редкость. Хотя и одного китоглава отыскать задача не из легких. Во-первых, в дикой природе их осталось всего-навсего от 3 до 5 тысяч штук. Во-вторых, несмотря на свои размеры, китоглав способен мастерски пародировать местный тростник. Такая техника маскировки необходима китоглаву для охоты. Вода в болотах, мягко говоря, чистотой не отличается. Для того, чтобы заметить свою жертву, китоглав стоит неподвижно часами. Поэтому в момент опасности животинка пользуется отработанной стратегией. В то время, когда другие судорожно спасаются бегством, он просто ждет, пока опасность минует. Единственная причина, сближающая китоглавов друг с другом – это любовь. Кстати, китоглавы часто приветствуют друг друга ритуалом, напоминающим поклон. Это своеобразное поведение наблюдается, когда две птицы встречаются, особенно если они общаются в течение долгого времени. В брачный сезон поклоны могут стать частью ухаживания, демонстрируя готовность к взаимодействию и проверяя намерения партнера. Самка и самец выращивают потомство вместе. Самка откладывает 3 яйца. В течение месяца она будет оберегать детишек, ночью греть, а днем поливать водичкой из клюва. Такая заботливая мамаша оберегает кладку от перегрева, ведь носить воду в таком огромном клюве как минимум удобно.
Если все прошло успешно, на свет появляются пушистые птенцы. Из 3 малышей чаще всего выживает лишь один, самый сильный и наглый. Ему родители дарят всю любовь и, что важнее, еду. Первые 2 месяца детка кормится питательной смесью птичьего происхождения, но скоро детского питания становится недостаточно, и китоглав-подросток переходит на земноводных. На 4-й месяц жизни молодой и привлекательный китоглав готов к самостоятельному походу на рыбалку, а к 3 годам обзавестись собственной семьей. Живут китоглавы в среднем в дикой природе около 35 лет, а в неволе они могут прожить до 50. Более длительная жизнь в неволе связана с лучшим уходом, отсутствием хищников и стабильным питанием. Этот длительный жизненный цикл – одна из причин, почему китоглавы медленно размножаются, что делает их популяцию особенно уязвимой к внешним угрозам. Китоглавы – это уникальные птицы с необычной биологией и поведением, но их выживание зависит от сохранения природных болотных экосистем и усилий по борьбе с человеческими факторами, угрожающими их численности. И наша задача – беречь природу, окружающую нас, хотя бы для будущих поколений. Для тех, кто долгое время с нами, кто хочет поддержать развитие канала, может перейти на платформы Boosty и Patreon по ссылкам в описании. Там видео будет появляться раньше и без рекламы, а возможно и видео, которых не будет на платформе YouTube. Надеемся, что вы цените наш труд. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Не забываем ставить лайки, писать комментарии о том, какого бы животного вы хотели бы увидеть в следующем видео, и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает развитию нашего небольшого сообщества. Подписывайтесь на наши паблики по ссылкам в описании к видео. Там много интересного. С вами был канал о животных ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. До скорых встреч!